Праздник, праздник милых наш, наших мам. Это самый добрый праздник, осенью приходит к нам. Это праздник послушания, поздравления и цветов, прилежание, обожание, праздник самых лучших слов. Игра первозданной силы творила мир, природа, мать, и видно в женщину вложила всю красоту и благодать. История молчит упрямо. Мы слышим именно мужчин, а женщина осталась мамой. И мы ее за это чтим. Дорогие мамы, чтобы на вашем лице всегда сияла улыбка и всегда было солнечное и радостное настроение, детский сад номер два сейчас подарит вам музыкальный подарок. Встречайте! Танец «Гармошечка». 长别歌。 Это была группа капельки детский сад номер два.